Всем привет, друзья! Сегодня мы продолжаем играть в симулятор Щелода. Да, это серия, где я практически все квесты выполнил. Кстати, вот этот почти выполнил, бешеный квест. И давайте посмотрим, что скажет наш медвежонок. Хорошо. И квест. Квестик какой-то. Ну, пока что я не понимаю, что это за квестик, но мне, в принципе, все равно. Потому что я выполнил также квестик. Почти вот этот я еще не выполнил квестик, почти выполнил его тоже. Так. Сколько мне дадут? Так. Что дадут? Я даже не знаю, что это очень хорошо. Вот это полился медок. Если я не ошибаюсь, это мы взяли у нового космического медведя, вроде бы его так зовут. Насколько я уже умею пользоваться вот этой штукой. Да, и в принципе я не учился ей пользоваться, я уже знаю. Так. 12 пчел надо. Так. Подождите. Это разве не у него? Не, подождите. Крейли меня Рейч. Surface Special Browse. Ну это вроде тоже он дал такое задание. Кстати, насчет теории мы почти убили это. Еще 3 осталось этих убить Леди Багс и все, в принципе. Появляйтесь, Леди Багсы. Ай, нет. Да я слишком стал бесстрашным. Я что, ее атаковать не могу, а она меня может. А пчелы только могут ее атаковать. Так, еще 2 осталось. Я знаю, где она еще может быть. Ну тогда здесь же и 2 и будет. Наконец-то я этот проклятый квест смогу выполнить. Появляйтесь. Почему я сегодня получаю так много? Наверное, потому что мне скорость никто не дает, да, пчелки? Так. Отстань от меня, пожалуйста. Спасибо.
Панда. А я получил новый, да. 5 спайдеров убить. Но это не так, в принципе, сложно, я думаю, 5 спайдеров убить. Это, по крайней мере, быстрее. Спайдер. А, вот время спайдеров. Друзья, я заметила, что у меня слишком много таких квестов есть. Так, подождите. У меня что-то слишком... Но я не хочу новую пчелу. Не, ну я как бы хочу пчел новых, но мне сейчас не нужна новая пчела. Мне нужно кое-что другое. Хотя у меня оно уже, в принципе, есть, но надо побольше этого. Да, ничего, нужно мне поставить немножко меда. Так, ты мне что сказал? Ты мне сказал, что Surpil Saily 2, Speaking Speaking Thing from Peanut Patch. А где это находится, Peanut Patch? Подождите. Peanut Patch? Возможно, это, кстати, оно, да. Возможно, нет. Так. У него еще что-то. А я что, его хвост? Господи боже! А что это? Я что-то ладно. Я сейчас не надо. Лады. Так, купить. Я такой маленький в этом магазине. То есть, это, да. Ну да, то есть я могу купить, да, вот. Все, рюкзачок у меня есть, теперь я хочу купить. Но он слишком дорогой. Подождите, а Марч это у нас что? Серьезно, вы хотите разблокировать локацию сразу? Странно, Нет, 13 тысяч это мало для моего рюкзака, в принципе. 13 тысяч, потому что у меня 25 тысяч уже. Ой, в смысле 25 тысяч поэтому промотаем. Что ты запрыгнул? Что ты делаешь? Что это за штука?
Упал. Надо будет спросить, почему он что это за звуки были только что? Мы, наверное, не слышали. Ну ладно, я и так уже почти докопал. Все. Это пеймпинг. А, это к черному, да? Да. Эх. Ай. А как отсюда выбраться? Кого? Я же выходил. Это что, проход всех проходов? Как я это сделал? Странно. Это жилетом. Быстрее к черному медведю. Черный медведь, можно сказать, как мой главный медведь, хотя это так и есть. Спасибо. Вводим сюда. Collect 16 пау. Любых? Медведь, ты меня разочаровываешь как-то уже. В смысле любых? Хорошо, что мы Сталбери. Я знаю, что Сталбери. Наши сразу 2 задания тогда выполним. Сталбери знаю я такое. Сталбери. Это у нас... А, кстати, паук, надо убить паука. Вот, все, вот это лока, вот, попробуй. Но они нас хотят убить, поэтому я... Друзья, если честно, очень много всего произошло. Например, сейчас снег. Во-вторых, недавно и шел дождь вот этот с медом и с вот этими деньгами. А вот, да. Как вы понимаете. Сейчас я еще больше денег. Это на самом деле хорошо. Снежинки падают, деньги льются. Это, конечно, хорошо. Но вот то, что я квест не могу нормально выполнить, это плохо. Ну как, я могу его нормально выполнить, но это столько времени занимает. Друзья, какой-то сейчас звук прозвучал.
Еще раз прозвучал этот звук. Знаю, что это о чем говорит. Говорю, да. Окей, так, у меня 2 квеста. Так, и... Что ж такое? Рояль желешка, это, конечно, хорошо, друзья, но у меня ее слишком много. Давай, давай, еще давайте. Что, желешка, да? Окей, то есть мне уже туда надо, да? Он мне дал квест, наверное, какой-то. А нет, он мне не дал квест. Нормально-то. А это типа подарки, я думала, это босс. Круто. А теперь мы выполнили все его квесты, да? Квесты мы его все выполнили, да? То есть он нам игрушку не дал. Ну спасибо за камин хотя бы. Окей, да, не надо. Хорошо. Надеюсь, черный нам хотя бы, да. Ну, хотя бы игрушку даст. Для елочки. Для елочки. Зачем же это все сделано? Для елочки же. Ну, да, новый квест. Новый квест. Но я пока что не хочу выполнять этот квест. Например, вот эту штуку забрать. Я не знаю, что это такое. Сюда никак не залезть. Вот про это что-то много подарков в последнее время. Это он нам такую штуку дал. В смысле? В смысле подарочки? Я что? То есть вы хотите сказать, что это я так развиваюсь? Ладно. Так. Хорошо. Новенькая пчела. У нас появилась, давно ее не было. Давно не было новых пчел. И вот свершилось это. Обычная пчела превращается в... это ледяная пчела, да? У меня этой штуки тоже много. Давайте новой дадим. Да, левел апнули. Вот снежинки, ими тоже можно ловить. Вот что с ними можно делать. То же самое, что и с вот этими штуками. А тикеты им можно дать? Нет. Вау, что это такое? Так, ладно. Это... Они на какое-то время стоят, наверное, крутыми какими-то. Хорошо, спайдером. Нам надо к спайдерам. Спайдером идем. Наверное, Андрюша меня уже вообще не узнает, потому что я настолько продлился. Ну, спайдер. Ну, почему? Кстати, чтобы сюда попасть...
Сказали уровня 200. Вот. Всем пока-пока и всем пока-пока. Сколько же у нас пчел уже? Кого я баню? У нас еще мало пчел. Надо больше пчел. Всем пока-пока и всем пока-пока.